Продукты, требующие охлаждения и заморозки, мы храним вот в этом здании, которое также построили в этом году. Издавальчество. В общем, все, что нашли. Железо, дерево, все искали. Здесь вот у нас стоит холодильник глубоко, где замораживаем рыбу и мясо. Здесь просто охлажденные продукты. Ну, это у нас поварята, похоже, сушат свое белье. Вот такие. Здесь хранятся наши мясные, рыбные продукты, ну и прочие скоропортящиеся вещи.